хочешь купаться? Давай, ты же уже готов. Ну, самолет. Давай. Кто самолет? Лучик самолет. Да? Здорово. Самолет, самолет. Давай. Ой, какой. Влажный сыч. Ну как тебе, будешь пить? Ой. Давай подмышечки. Ой. Все намочим вместе с лучиком. Ну, чудесно, лучик. Давай, отряхайся. Нет, еще и еще тебе лить. Давай еще лить. Под мышками давай. Вот так, да? А где твой хвостик? Ну? Может, юйню еще польем сейчас? Давай, тебя сейчас искупаем. Да. Иди теперь сушиться вон туда наверх. Дай. Ну, что такое? Все, мы закончили. Ты же теперь очень мокрая сова. Смотри, какая мокрая. Давай, беги. Лучик. Да? Ай! Да, что за чудище такое? Ты мне набрызгал на камеру, кажется. Сейчас я посмотрю. Так вроде получше. Не очень получше, конечно. Ну, давай. Все, ты сохнешь? Да, молодец. Сушись давай, чего уж тут. А ты хочешь в душ? Не, котиков мочить нельзя. Скажи, я сам умываюсь. Это ты сохнешь? Или еще дождик ждешь? Попу мыть надо вам всегда.
Мокрая попа. Не, попа как раз сухая. Все слова мокрая, попа сухая. Ты там закрылки, что ли, проверяешь, крутишь их в разные стороны? Такой хоп-хоп, как работают. Это, в общем, как суча выключить от всяких безобразий минут на 15, пока он сохнет. Какие безобразия вы предлагаете учинить, скажи, да? Я не против. У тебя там поломалось управление крыльями. Все. Даже прижимать к себе, а там что-то мокрое под крыльями. Что-то такое очень мокрое, да? Не ходи сюда, Мурлок. Сейчас огребешь. Такой лучик, иди сюда. Такой он нелепый. Кот на кухню ушел. Ты можешь об этот коврик вытираться, лучик. Или ты хочешь заодно и кота напугать? Войдите, скажи. И куда это ты падаешь? Может, тебе пледик принести, лучик? Ты не обращай внимания на Мурлока. Сверху на мокрого сытя. А где у тебя там твоя эта сальная бородавочка? Ты смотри, так укатишься. Отойди от краешка. Да, вытираться надо. Да, нет, не лезу, ладно, не буду. Чистый теперь. Ой-ой-ой, какой. Если, конечно, сейчас какой-нибудь в песке не изваляешься или пыли. Не страшно? Дурак ты, лучик. Просто ты кусок дурака. Говорили тебе, упадешь, не подходи к краю.
Ты за котом следишь? Давай я тебе саверму принесу твою. Ну. Да, можно вытираться вот так. Сыч после бани. Лампа так засвечивает, конечно, не очень хорошо видно. Но такое уж тут освещение. О. Ну-ка, покажи свою прическу. Вот такая, скажи. Сова. Вот такой ширины, вот такой вышины. Невозможно оторваться и не снимать. Такой потешный. Мурлок, он к клюву прилип. Кот, сейчас я тебя выпущу, схожу. Да, это кот там такой. Сейчас все идем.